Все, я готов. Друзья мои, всем привет! Меня зовут Степан, и я продолжаю знакомить вас с печами и каминами. Сегодня новая бюджетная печка от производителя Fireway, называется она Tango. Печка появилась вовремя, недорогая, чугунная, подойдет в первую очередь дачникам. И у нее интересный формат, она вертикальная. Печка небольшой мощности, чугунная и вертикальная. Их, правда, немного. Просто сейчас на ум приходят такие модели, как Пламень Тара, популярная. У Fireway есть модель, которая называется Clemens. И это, наверное, третья печка, которая тоже претендует на то, чтобы стать популярной. 85 сантиметров по высоте. Как она выглядит относительно человека, мой рост 182 сантиметра, вы можете увидеть. Ширина и глубина у печки одинаковая, всего 37 сантиметров. Это здорово, она действительно компактная, много места не займет. По качеству литья, к китайцам давно уже не придраться. По крайней мере, издалека печка выглядит прекрасно. Вблизи, возможно, не все так роскошно, но я думаю, что за цену этой печи вот эти небольшие наплывы вполне можно пережить. Сразу пару слов про мощность. 7 киловатт номинальных указывает производитель. Я даже не уверен, что они считали эти 7 киловатт. Скорее всего, взяли просто из оригинального каталога компании Invicta. И следующий вопрос, сколько эта печка отопит. Гарантированно она отопит где-то 25-30 квадратных метров. За большее я не уверен, очень много зависит от утепления вашего дома. Вы наверняка встретите в интернет-магазинах в описании напротив площади отопления такую цифру 70 или 100 квадратных метров. Скорее всего, это чушь, это какая-то очень максимальная цифра. И в вашем доме печка сможет просто не сдюжить отопить такую площадь. Размер стекла. Для очень многих из вас это имеет прям принципиальное значение. Даже если печка компактная, пускай у нее будет максимально большое стекло. Я напомню, что печка будет конкурировать с печами Пламень Тара и печью же от Fireway, которая называется Clemens. У Clemens можем даже не смотреть, у него точно меньше стекло, примерно вот так, на треть как минимум. Плюс-минус стекло по площади похоже на Пламень Тара. Давайте посмотрим его реальные габариты. Это 38 сантиметров по высоте и 22,3 сантиметра по ширине. Но смотрите, есть еще отбойник, который в какой-то степени вид на огонь уменьшит. Но он, видите, имеет отверстие, поэтому все-таки будет там что-то сиять. Но если уж там брать чистое пространство для огня, то это где-то 30 на 22. И тут мы снова возвращаемся к вопросу мощности. А мощность, многие из вас уже знают, она напрямую зависит от объема топочной камеры и от того количества дров, которое вы можете туда положить. Компактная камера, давайте я рулеткой покажу ее внутренние размеры. 27 сантиметров по ширине. Это между вермикулитом. Засунуть сюда 30 или как-то по диагонали теоретически можно, но вы просто будете разбивать вермикулит каждый раз. Глубина примерно такая же, 28 сантиметров. Опять же, сюда комфортно помещаются дрова именно 25 сантиметров или руф-брикеты. Вот мои те самые 25, где-то 26. Посмотрите, что зазора уже практически не остается. Я бы не сказал, что прямо мало-мало сюда дров поместилось. Поместится где-то килограмма 4. Но я боюсь, что если мы стартанем на полную мощность вот эту малютку, то ее, скорее всего, поведет. Она не лопнет, уж точно не лопнет, но, скорее всего, просто пластины, дальше мы увидим, как печка собрана, они могут от большой температуры просто разойтись.
Заглядываем и видим, что есть колосниковая решетка. Печку в целом можно назвать колосниковой. Здесь активная подача воздуха, на нее мы тоже с вами скоро посмотрим. И под колосником находится зольный ящик. Ну, зольный ящик небольшой, он, скажем так, он не глубокий, такая пепельница. Скорее всего, он будет заполняться после 4-5, максимум 6-часовой протопки. Обращаем внимание, что печка футирована вермикулитом. Уже почти не осталось на рынке печей одностенных чугунных. Производители стремятся все-таки, во-первых, защитить топочную камеру, защитить корпус печи. Во-вторых, создать там большую температуру. А материалы футировки, такие как вермикулит или шамот, они как раз повышают эту самую температуру внутри топочной камеры. Вермикулит, напоминаю, хрупкий материал, он разбивается легко поленьями. Те из вас, кто пользуется печкой аккуратно, могут, не повреждая вермикулит, пользоваться ей годами, там и 5, и 6, и 7 лет. Но те, кто пользуется вещами неаккуратно и вдруг его разобьют, тоже не пугайтесь, потому что лист вермикулита размером метр на 50 или метр на 60 стоит от 30 до 50 долларов. И вооружившись обычной ножовкой, вы легко вырежете из простых прямых плит вермикулита новую футировку. Итак, чугунный колосник. Достаем. Разбираю печку, хочу показать вам, как она устроена. Вот эта штука называется отбойник. Напоминаю, стоит она здесь не случайно. Да, закрывает обзор, но она позволяет углям не скатываться прямо на стекло. Во-первых, не будет таких черных пятен противных. Во-вторых, если какое-то полено будет скатываться, то отбойничек задержит и стекло не разобьется. А колосник лежит вот на таком элементе из вермикулита. Прям вангую, что вот этот элемент лопнет первым. Узкие части вермикулита наиболее подвержены сколам и трещинам. Вот здесь, здесь. Но этот элемент лежит на чугунной пластине, поэтому даже если он у вас треснул в процессе эксплуатации, да хоть бы и в первый, и второй раз, просто не спешите заваливать производителя претензиями. Это нормально. Пока он не высыпался, он сохраняет свою функцию. Прежде чем разобрать печку полностью, хочу передать вам привет. Делается это вот так. Не случайно я показываю вам, что могу сам с собой через дымоход поздороваться. Это значит, что у печки есть всего один единственный зуб. Это вот эта пластина из вермикулита. Она выполняет роль зуба. Здесь, надо сказать, не очень большая щель, поэтому, ну, скажем, прям прямого потока огня вроде бы в дымоход нету, но тем не менее современные печи уже имеют 2 или 3 зуба и дольше задерживают тепло в камере горения. Давайте покажу, насколько легко разбирается топочная камера. Достается одна боковая пластина. Затем достаете тот самый зуб. Видите, очень простой элемент, легко выпиливается. Вторая пластина из вермикулита. Чтобы достать, поверните просто в камере горения элемент по диагонали, он тогда хорошо выходит. И вермикулит. Запоминаем, что у нас сверху находится отверстие для подачи вторичного дожига газов. Дальше мы с вами поймем, откуда этот воздух сюда поступает. Тоже ставим по диагонали и достаем. Достаем чугунную деталь, чугунный плот. Именно на нем лежит пластина из вермикулита. Я напоминаю, что это печка французская Иваки, поэтому очень многие идеи, конструкции взяты прямо с нее. Давайте с вами посмотрим на регулировки печи. Их мы видим 3. Одна находится сверху, она очевидно подает воздух на стекло. И 2 находятся снизу. Значит, та, которая слева, подает воздух под колосниковую решетку. Та, которая справа, открывает подачу воздуха на дожиг газов.
Вот так это выглядит. Подача воздуха под колосник и подача воздуха на дожиг газа. Пластины приходят к чугунному дну довольно плотно, поэтому сама по себе регулировка будет хорошей. Но то, что мне не очень нравится, обратите внимание, что подача воздуха под колосник и подача воздуха на дожиг газов, она имеет одинаковый размер. А я совершенно точно знаю, что пропорция воздуха, которая подается в топочную камеру, она должна быть разной. И на дожиг газов нельзя подавать избыточное количество воздуха. А вот с подачей воздуха на стекло производителя ФРВ однозначно стоит похвалить. Почему? Потому что они обратили внимание, что в оригинальной Иваке ручка регулировки подачи на стекло находится очень неудобно. Для того, чтобы отрегулировать воздух сверху, в Иваке нужно открыть дверцу, перевести регулятор в другое положение и закрыть дверцу. В этот момент, во-первых, жар летит в лицо, во-вторых, вылетает еще какое-то количество дыма. Поэтому внешняя ручка регулировки однозначно лучше. Пару слов еще, наверное, нужно сказать про дожиг газов. Дело в том, что здесь просто отлита большая камера. У производителей часто, когда я разбираю, вот в этой чугунной камере отлиты еще дополнительные полоски, чтобы воздух имел какой-то более долгий путь, лучше прогревался и не так быстро лупил вот в эти отверстия. Так как очень большая подача воздуха снизу, то, скорее всего, при полной открытой задвижке он не будет достаточно прогреваться. Очень большой плюс, очень люблю печи, которые собраны не на герметик, а на уплотнительные шнуры. И в данном случае Fireway пошел именно этим путем. Вот здесь нет никакого герметика, здесь нет этих страшных подтеков. Герметик потом высыпается, потому что герметик не имеет расширения, а чугун имеет. А вот шнурочек как раз эти расширения может амортизировать. Друзья, хорошая новость состоит в том, что компактная, недорогая, вертикальная чугунная печка теперь может иметь верхнее и заднее подключение. Этого нету ни в Клеменсе, этого нету в Таре. Редко, но вы все-таки спрашивали такую опцию, так вот Fireway Tango это может. Ура, ура! Сделать переподключение просто. Вот этот фланец, он просто идет в комплекте и зажимается на два болта под шестиграннички. Сейчас они не зажаты, я их просто наживил буквально рукой. Сейчас откручу и покажу вам фланец. Здесь уплотнительный шнур. Никаких герметиков для соединения не нужно. Слушай, напомни мне, я про шнурок еще скажу пару слов, это важно. Отдельно пару слов про диаметр подключения. Вот здесь производитель, мне кажется, чего-то нахомутал. Очевидно, что стремились сделать 150 диаметр. У оригинальной Иваки действительно диаметр 150. Печка небольшая и как будто могла бы работать на 120 диаметре. Но здесь диаметр подключения аж 3. Итак, наружный диаметр вот этого фланца 150. Но в этом случае, если вы подключаете 150 трубой, обязательно нужно ставить антиконденсационную вставку. Второй вариант – это подключиться не по дыму, а по конденсату. 130 диаметр. Проблема несколько для продавцов, потому что обычно они держат у себя на складах 115, 120, 150 диаметр, а 130 продавцам и покупателям в конечном итоге нужно будет ждать. Вот просто прийти и купить, скорее всего, быстро не получится. Но это не весь прикол, потому что указан диаметр 150, но я беру фланец, переворачиваю его и меряю внутреннее сечение. Именно оно, напоминаю, определяет тягу. Именно вот этот диаметр является реальным. Так вот здесь внутри 113 миллиметров. А вот этот фланец на печи, слушай, ну сотка, нет, 105 миллиметров. И вопрос,
Зачем делать 150 фланец для сотого диаметра вот здесь на выходе? Друзья, если вы заказываете у нас расчет, я решаю, конечно, этот вопрос, закладываю нужный диаметр. Скорее всего, это будет 130, который будет подключаться по конденсату, либо 120 с переходником. Снова будем подключать по конденсату. И я гарантирую, что со 130 и со 120 диаметром эта печка будет работать стабильно. Оператор заметил одну такую штуку у печки. Неравномерный зазор. Вот здесь и вот здесь. Нужно посмотреть, на самом деле, влияет ли этот зазор на герметичность. Для этого мы берем листик из инструкции Fireway, закладываем его, прижимаем и пробуем достать. Стоит очень плотно. Пробуем то же самое сделать снизу. Стоит тоже очень плотно. Вытянуть невозможно, я скорее порву инструкцию. Поэтому давайте так. Да, действительно, на отливке может быть неравномерный зазор, но в то же время печка по-прежнему является герметичной. Еще про дверь надо сказать про конструкцию ручки. На больших вертикальных дверях я чаще всего вижу две петли. Дверь действительно вертикальная, но небольшая. И производитель решил сделать всего одну петлю. И надо сказать, что это хорошее решение. С учетом того, что я увидел именно по герметичности конструкции, я вообще в этом не вижу проблем, даже вижу некоторый плюс. Бывает так, что когда две петли у печи находятся, со временем они неравномерно приходят вот в этот зацеп. Поэтому одна петля дожимает, другая нет. Здесь будет петля всего одна, регулировать петлю, если придется, то тоже всего одну. Поэтому решение, на мой взгляд, здравое. Это не печка сейчас кривая шатается, это глина под ее ногами просто неровная. Но у печи есть компенсаторы неровности пола. Если плитка, где вы устанавливаете, или кирпичное основание имеет какие-то перепады, то эта печка способна их компенсировать. Это такая очень мелкая, но очень приятная для монтажа штука. Вы, наверное, когда откроете печку у себя первый раз, увидите вот такую скобку и зададитесь вопросом, откуда эта деталь. Все очень просто. Она для того, чтобы доставать полостниковую решетку, это такая стандартная деталь. Я, к слову, не уверен, что мне очень удобно пользоваться. Можно ручку подвигать, потому что напоминаю, что ручка будет горячая. Ну и по-прежнему вот не перестает Fireway укладывать перчатку, которую можно не укладывать, но она синтетическая, она сгорит сразу при первой протопке, друзья. Мало того, знаешь, что вот печка маленькая и варежка детская. Я хотел рассказать вам пару слов про шнурок. Точнее, обратиться к производителю Fireway. Обращался лично и еще раз через экран делаю это. Друзья мои, несколько раз за последние пару лет нам пришлось выезжать на объекты довольно далеко, только лишь для того, чтобы поменять вот этот уплотнительный шнурок. Поэтому обращаюсь к Fireway, вы серьезная компания, и вы в состоянии поменять герметик, на который вы клеите шнуры изначально. Большое спасибо. Друзья, теперь бонус. Я придумал типовую дачу с типовой высотой, потому что вы часто спрашиваете, сколько будет стоить, имея в виду именно стоимость под ключ. Размеры вашего дома я не знаю, поэтому взял его из головы, нарисовал схему и посчитал приблизительную спецификацию. Прямо сейчас вы можете посмотреть на схему и ознакомиться с этой спецификацией.
Ну а для тех из вас, кто любит точность и не хочет понимать приблизительно, а хочет точно знать, сколько ему конкретно обойдется печка под ключ, пожалуйста, пришлите размеры своего дома или хотя бы его фотографии. Я задам уточняющие вопросы, мы нарисуем для вас проект и посчитаем именно вашу смету. Степан, ты столько про эту печку наговорил, а стоит ли нам ее покупать? Стоит. На самом деле мне печка понравилась. И я, конечно, тут придирался как мог, но первое, я держу в голове очень качественные современные печи, которые будут популярны там через 10 лет. А это простая бюджетка. И сняли копию с печи, которой уже почти 10 лет. Могли сделать какую-то более новую. Но в свои деньги, в своем дачном бюджетном сегменте печка все-таки, я считаю, удалась. И она действительно хороша. А подойдет ли она вам, Степан знает. Всем счастливо. Пока. Слушайте, я же совсем забыл вам сказать. Она чисто работает. Среди компактных, недорогих печей у нее действительно чистое стекло.